Великолепная музыка прозвучала, которая по совместительству является позывными дневного разворота в Кирове. Мы начинаем. Здравствуйте. Вы не переоцениваете, это хорошая мелодия. Абсолютно хорошая. Я бы не сказала, что это великолепная музыка, то есть я знаю более великолепные Например, вещи. Бах, Гайдн, Чайковский. Как угодно. Хоть так. Михаил Круг. Вычитаю. Вот. Ну что ж, здравствуйте все наши радиослушатели. Владимир Сметанин, Елена Овчинникова, «Дневной разворот». Вовремя, в срок, как обещали, в пятницу. Надеюсь, будет интересно, потому что тема сегодняшнего дня, она достаточно затейливая. Мы работаем с неким опережением, опять же, да, то есть еще не свершилось, но мы уже обсуждаем. Утверждает, что в Государственную Думу внесен таки внесен законопроект, согласно которому детям чиновников, депутатов, работников правоохранительных органов, кроме УФСБ и там еще СВР, служба внешней разведки, будет запрещено отправлять детей учиться за границей. Вопрос забавный. Ну вот мы хотели бы узнать, да, чем это может помешать нашей стране, чем это может помешать, собственно говоря, нашим чиновникам. Вот. И почему действительно россияне стремятся отправлять своих детей учиться за границу. Обеспеченные россияне, так скажем. Все россияне. Я не относила никогда себя к людям обеспеченным, но когда у меня выдалась возможность учить ребенка за границей, я приложила достаточно много усилий, чтобы она, да. Есть такой. Да, конечно. Есть такая история. Не, но у меня было, знаете, я понимала, что мой ребенок потеряет определенную базу знаний, но она приобретет некие другие навыки, обучаясь, допустим. Тогда разговор шел о США. Вот. И, собственно говоря, помните, мы тогда Павлу Николаевичу Сырцеву, когда обсуждали вопрос о собственности, о запрете, да, на собственность, о недвижимости. Об акциях Да-да-да, и так далее. То же самое, только не детей, а уже касалось бизнеса и недвижимости. И вопрос был поставлен жестко. Выбирая между чиновничьим креслом и собственностью и бизнесом, да, за границей, что вы предпочтете? Тогда Павел Николаевич сказал четко: конечно, я выберу бизнес. Сегодня мы тоже думаем, найдем человека, которому сможем задать вопрос обучения детей или кресла чиновников, вот, и посмотрим, что из этого получится. То есть многогранность, конечно, тем более, что уже вот-вот сентябрь на носу, и мы постараемся узнать некие подробности о том, что ждет школьников в новом учебном году, и как, собственно говоря, школы кировские к этому готовятся. Ну вот, такая обширная тема. Вот не знаю, уложимся ли мы в 2 часа. Сегодня в студии 2 гостя, но народу будет прибывать. Давайте озвучим наши номера. Наших слушателей мы, как всегда, с давайте удовольствием вначале будем представим гостей. Уж коли я про них сказала. Хорошо. Михаил Юсупов у нас в студии, директор Кировского физико-математического лицея, депутат городской думы. Здравствуйте, Михаил Васильевич. Здравствуйте. Мне ужасно интересно было с вами познакомиться, потому что всегда, знаете, меня всегда интересовали люди с логическим, то есть математическим складом ума, и мне всегда интересно было, как вы соображаете. Так же, как обыкновенные люди, так же, как творческие. Гуманитарии, да, как гуманитарии. Или все-таки, знаете, вот есть какие-то иные логики у вас. Вот. Ну что ж, очень рада знакомству. И второй наш гость. Да, давайте не будем забывать и о втором госте. Николай Кощеев, президент Кировского отделения российской секции Международной полицейской ассоциации. Николай Витальевич, вам тоже какой-нибудь дифирамб спеть? Мы уже вас так часто представляли, что не первое наше знакомство. Уважаемый нами Николай Витальевич Кощеев, полковник милиции, в отставке, да, ранее. Ну что ж, как выясняется, у нас, оказывается, бывшие сотрудники милиции, то есть как бы есть у них что спросить об образовании. Безусловно. Конечно. Ну что ж, давайте работать. Наши слушатели, вы можете звонить нам, задавать вопросы, высказывать свое мнение. Вы имеете на это право. 708-502, звоните. 708-502 и
Принимаются СМС на номер 8 909 720 101,0. Ну, допустим, я бы хотела все-таки услышать от наших радиослушателей некоторые рассуждения, почему мы стремимся своих детей обучать за границей, во что бы это ни стало. То есть мы очень хотим это сделать. Вот как они относятся к тому, что наши дети учатся за границей, и к тому, что вот этот законопроект, внесенный в Государственную Думу, вы знаете, там, я не смогу сейчас четко сформулировать, но там четко отдает шпиономании такой, понимаете, что вот вроде отдавая детей учиться, родители-то, смотрите, за границу уезжают и сливают там наши российские секреты. А мне это какой-то железный занавес напомнило. Вот у меня тоже, знаете, запретить, значит, бизнес, запретить это самое, а потом хрясь, и мы тут сами с собой. Вот. Мы так уже были, да. Вот. И я в прошлый раз задавалась вопросом, а при нынешних средствах связи, коммуникации и так далее, почему обязательно мне надо, допустим, уезжать к ребенку в Англию для того, чтобы поделиться своими секретами? Почему я не могу сделать это на своей территории? Ну, немножко такое, знаете, мы так немножко в каменный век западаем. Вот. Передача информации только глядя в глаза друг другу. Да. Ну что ж, начинаем работать. И самое удивительное, что у нас сегодня случилось, вы сами понимаете, что среди наших гостей нет неработающих людей, которые пользуются совершенно спокойно своим временем, направо пользуются, налево пользуются. А люди работающие, поэтому так сверсталась сегодня программа, что мы вначале перейдем к общим вопросам, к образованию. Вот. А потом вторая половина часа у нас подойдет новый гость, мы будем политизировать, да, этот вопрос, собственно говоря, вот, который является информационным поводом. Насколько у нас получится, будем полемизировать. Политизировать. Полемизировать, я надеюсь, нет. у нас получится. Ну что ж, давайте вот с вопросами, которые у нас есть. Да, еще 708-502 все-таки звоните, Напомнили. и мы с удовольствием выслушаем ваше мнение. Давайте мы обратимся к Михаилу Васильевичу Юсупову. Напоминаю, что это директор Кировского физико-математического лицея. Скажите, пожалуйста, почему россияне, или давайте сузим круг, почему ветчане очень стремятся отдать своих детей учиться за границей? Ведь, насколько я понимаю, вот это мое мнение, качество образования за границей не лучше российского. Ну, по крайней мере, сейчас-то мы, у нас что-то совсем плоховато становится, да? Вот. Но раньше образование не было лучше. Оно просто было совершенно иным. Да, понимаете? Оно было совершенно иным. Всегда было иным, конечно. Там другие совершенно ориентиры. И даже вот сейчас, когда говорят разные, допустим, международные исследования, что наше образование стало плохим, именно почему? Потому что критерии берутся совершенно иные. Да, мы уходим к ним, да. Вот, никакой математики, никакой физики. Наше образование всегда было знаниевое. То есть мы давали знания, багаж знаний, багаж информации. В общем-то, я не хочу сказать, что это плохо. Я думаю, что для нашего менталитета это прекрасно. На Западе больше внимания уделяется компетенциям, уделяется тому, чтобы ребенок мог себя прекрасно чувствовать в изменяющемся мире, в сложном мире. То есть уметь адаптироваться в разных ситуациях. Прикладной подход. Да, прикладной подход, когда готовят непосредственно специалистов, в общем-то, начиная уже со школы. Вот, допустим, мой ребенок, она начинала учиться в классической гимназии, то есть это, по-моему, 5 или 6 лет ей было. Она начинала учиться, вы знаете, было очень много музыки, были танцы, было очень много рисования, было очень много языков, было очень много спорта, дневной сон и так далее. В принципе, вы знаете, были вот именно нагрузки, и вот было очень много спорта, было очень много вот гуманитарного, это обязательно экскурсии, это все. Вот это считалось классическим образованием. Это один из принципов нашей школы — развить разносторонне развитую личность. Это как раз отрицала советская школа. Понимаете, это отрицала советская школа. Я вам говорю, это классическое образование. Вот. Вы помните, у вас в школе была ритмика? Нет, не было. А у нас была. Вот. А потом ее отринули вообще за ненадобностью. Советским детям не нужна ритмика. Вот. То есть она училась по классическому образцу. Тогда как советская школа все-таки иные критерии. И вот, насколько я знаю, когда наши дети приезжают за границу, да, они не знают истории страны. Они хромают по литературе, по их литературе и, естественно, по грамматике. Но зато физика, химия, математика, наши троечники там вообще на пьедестале, да? Нет, я мог бы сказать так, что те дети, которые приезжают к нам из-за рубежа,
Так. Они также страдают по своей литературе, по своей истории. К сожалению, жители Европы, дети учащиеся, они плохо знают историю. Допустим, я лучше знаю литературу там Германии, Франции, чем они. Значит, несмотря на то, что я... Я напоминаю, что это директор физмат-лицея. Несмотря на то, что я не читатель, то есть я немного читаю, к сожалению, вот, но, тем не менее, там фамилии, допустим, мы, в общем-то, люди в большей степени грамотные, закончив нашу советскую школу. Вот, то есть нельзя сказать, что они вот в этих гуманитарных вопросах грамотные с точки зрения знаний. Например, в той же Англии, как преподают английский язык, то есть родной для них язык. Для них есть как прочитать правильно, как правильно услышать, как правильно свои мысли изложить письменно, то есть как правильно сделать то или иное чисто практически. Они грамматику практически не учат. То есть очень немного. Действительно, зачем? Если ты напишешь чего, тебя поймут. Если ты напишешь чё, тебя тоже поймут. Нет, ну понятно, школы разные есть, разный уровень есть. То есть это нельзя говорить так в целом. Потому что вообще на Западе образование очень сильно различное. Если у нас все школы, лицеи и гимназии, я бы не сказал, что очень сильно отличаются от школ. То есть практически все школы одинаковые. Ну, есть определенные стандартные рамки. Ну, то есть для кого-то, для детей определенной группы сейчас почему-то принято делить. Чуть-чуть поменьше, да, у других чуть-чуть побольше. Ну, в принципе, наверное, специфически развитый ребенок, все-таки его лучше учить тоже по специфической программе. Ну, Богом поцелованный ребенок надо давать, надо обеспечивать. Больше, чем обычно. Так вы мне тогда скажите, пожалуйста, зачем, если там хуже, если там меньше знаний, зачем мы лезем-то туда? Почему мы норовим туда отправить своего дитя? Вот смотрите, допустим, журналист. Плюс это еще деньги. Вот, допустим, журналист, да, близко вам тематика. Заканчивает наш журфак, допустим, в МГУ. Он прекрасно знает Пушкина, Толстого, но, я бы сказал так, посредственно достаточно умеет писать какие-то статьи, посредственно с точки зрения вот как раз сравнения с западным коллегой. Западный коллега может не знать совершенно там Драйзеров, Байронов и так далее, но он умеет писать. Его учили именно этому. Да, это так называемый, вы знаете, в принципе, вот самое удивительное, я же училась, собственно говоря, в школе Сороса. Уникальное было образовательное учреждение, созданное Соросом для журналистов. И наши, я бы не сказала, пытливые умы, но наши умы, которые, знаете, вот генетически в них заложено, да, вот это вот, как бы что ни вышло, а чей-то мне бесплатно-то дает, да, вот. И наши пытливые журналистские умы обязательно прорывались в одном месте и всегда спрашивали, зачем а что это Соросу-то, да, зачем это надо деньги-то за нас платить, за журналистов, вот. И преподаватели, действительно, это были потрясающие люди из журналистского мира, это были очень грамотные люди, вот. Они говорили, Сорос говорит, танки дешевле знаний. Вот. По-моему, ответ потрясающий, вот. И они действительно... Я была, знаете, потрясена чему? Во-первых, нас учили тому, чему не учат здесь практически. Нас учили структурировать текст, нас учили писать. И я поняла, что научить писать можно и Медведя в том числе, потому что есть жесткая структура, определенная количеством знаков, определенные заголовочными комплексами, определенная, значит, там, принципом написания, там, пирамиды, перевернутые пирамиды. Но я не буду вдаваться в подробности. Но с вашей точки зрения, создания это текста. Просто, это не сложно. Это сложно. Сложно? Это сложно, но этому можно научиться, если ты хочешь это, и если это в тебя вбивают. Но меня потрясло. Преподавала женщина-журналистка, очень известная в США. Она ведет русский отдел. И вдруг она позволила себе выразиться по поводу того, что вот, люди пишут же бредятину о том, что иконы плачут. Вот. И вы знаете, я встала и сказала, во-первых, я не поняла, почему бредятина, почему плачут иконы. Она говорит, потому что этого не может быть. Я говорю, может быть, тогда я сошла с ума. А она говорит, а вы видели? Я говорю, я видела, и не один раз. Мироточение икон. Да-да-да. Вот. Сейчас уже достаточно много народа, кто вообще видел это своими глазами, да? Вот. И у нее было такое потрясение, вот знаете, вот та база знаний, которая у нее есть, она ее вполне устраивает. И ей совершенно не обязательно расширяться. Но если это интересно, у нее, знаете, у нее такой детский вообще вот интерес вот ребенка развивающегося, да, огонь в глазах. Вот. Но принцип структурирования текста, количество слов, которые надо на это набрать, она знает очень жестко. Вот действительно, вот вы подчеркнули именно то, что вот тебе это пригодится вот именно по этой специальности.
а остальное пускай у тебя мозг отдыхает, не парься, собственно, не мучай фигуру, да? Да, и они очень жестко специализируются. То есть, допустим, физик-исследователь, там, может быть, в ядерном центре в каком-нибудь, он прекрасно знает свое направление, он может не знать некоторые вещи, которые изучает у нас в школе. Он может не знать банальные вещи. Да, банальные вещи. Да. Он может не знать. Он может казаться глупее там, нашего, не знаю, девятиклассника. Но он знает свой предмет, он вот знает свой прибор, на котором он работает, что можно из него сделать, так сказать, что из него выжать можно и так далее. То есть вот это вот именно специализация, и в школе она уже просматривается, потому что, ну, может быть, младшая школа, там такого нет, а вот в старшей школе уже ребенок должен выбрать. Наяву, да. А вы знаете, давайте вот мы сейчас все-таки, я не услышала ответа на вопрос, почему, но вот сейчас, по-моему, самое время обратиться к Николаю Витальевичу Кощееву. То есть мы как бы вот сейчас пришли к выводу, что общее-то образование, да, вот это вот школьное, начальное и так далее, оно, собственно говоря... Ну, я не скажу ниже плинтуса, да, чтобы не оскорбить их. Нет, их нет. Их образование. Вот. Я не скажу ниже плинтуса, чтобы их не обидеть, мало ли кто-то нас слышит. Да, они нас не слушают. Да вдруг? Шпионы же, что, мы же со шпионов начинали. Вот. Но все-таки про качественность профессионального образования, вот это очень хорошо. И я так понимаю, что Николай-то Витальевич, собственно говоря, всегда занимался вот этим, о том, что... Вот, то есть вы всегда занимались тем, что повышали профессионализм кировских... Стражей порядка, полицейских. Да, милиционеров, полицейских. Вы всегда, вот нет, я себя сколько помню, мы когда познакомились, вы всегда отправляли людей на стажировку, на учебу в Германию и так далее. В Европе у вас ребята учились. То есть это говорит о том, что уровень профессиональных знаний там круче, серьезней. Или вы как-то сказали, что там с техникой лучше, чем у нас? Алена, нельзя сказать, чтобы уровень Помните, мы сейчас смеялись и сказали, ой, у нас бы такое было, преступление в 10 раз больше раскрыли. Конечно, да. Если бы не совершили. совсем так. Не то, что круче, нет, это не так. Там все-таки в каждой стране имеется огромный опыт работы в том или ином направлении. Причем, то есть, это вы говорите о специфике. Да, о специфике. Я говорю сейчас о работе полиции конкретно. И, конечно, это глупо, если этот опыт не использовать. То есть есть соответствующие постановления, законы и так далее. Вот давайте даже возьмем закон о полиции, который сейчас у нас действует. Да? Подождите, Николай Витальевич, вот смотрите, вы говорите глупо. А если, допустим, африканские полицейские, допустим, у них отработана метода, как искать наркотики в шкуре жирафа. Я понимаю, методика забавная там, вот, но нам-то она никогда не пригодится, потому что даже у нас жирафов нет. Да что вы, у нас климат изменяется вдруг на территории нашей страны. То есть на будущее. Лена, ну, во-первых, они ищут наркотики не только в шкуре жирафа. Мне вот повезло. Но и в других частях организма. Как раз в одной из африканских стран, ну, почти африканских, в каком? в Египте. Мне повезло, 1,5 месяца я проходил обучение в полицейской академии в составе нашей группы из числа советских милиционеров в то время. Да, советских милиционеров. Нет, уже 94-й год, да уже не советских. Да. Ну, наши, короче, парни. То есть как раз вот Египет, та страна, где был первый департамент по борьбе с наркобизнесом, создан в свое время в 1917 году. И они накопили, конечно, очень большой опыт. Можно было с ними поспорить по каким-то вопросам, но мы очень много почерпнули. Во-первых, там было достаточное количество представителей других стран. Это все африканские страны были представлены, вот Прибалтика и Россия. То есть, значит, нас к развивающим странам тогда примкнули, к африканским. Но, тем не менее, было чему поучиться. То есть всегда можно найти даже в африканской стране у любого там вот, этого чернокожего полицейского, который ищет хорошо наркотики в шкуре жирафа, но всегда можно найти что-то полезное для использования и в том числе в нашей Кировской области. То есть что мы пытались сделать. Можно представить себе жирафа в виде просто большой собаки. Но мало ли затей, да? Вообще преступники, они люди затейливые. Тут можно конечно, говорить как раз не именно о жирафе, а о животном, правильно? То есть у нас ведь достаточно количество животных в России, и вот именно сам принцип, где что спрятать, да, по работе, его можно использовать, конечно, и в нашей стране. Это принципиально. Знание новое, а принципы остаются. Да. И тогда, вы знаете, вот сейчас к вам обоим вопрос у меня, к нашим гостям. В общем-то, мы как-то так уточнились, да, что среднее образование, в принципе, начальное среднее образование у них, в принципе, не блещет особенно-то. Но, значит, когда идет вычленение, собственно, профессионального, да, обучения, это хорошо. Так почему мы детей-то своих туда пихаем? Вот, Михаил Васильевич,
У вас есть такие вот примеры? Ведь, в принципе, у вас, смотрите, учатся дети, собственно говоря, давайте честно говорить, элитные, да, по уровню соображения. Ведь... Да, элитные именно с точки зрения знания. Я бы сказал так. И умение думать. Среди моих знакомых очень немного людей, которые отправляли детей своих учиться за границу. Если взять наших лицеистов, то после лицея единицы учились за рубежом, и некоторые сейчас учатся, но это единицы. Значит, есть ряд детей, которые учились в течение учебы здесь, они там на 1-2 года ездили за границу. Как правило, приезжали они с худшими знаниями. Ученик по обмену. Хотя, нет, в принципе, их же брали в специализированное учебное заведение или в среднестатистическое? Нет, разные это ситуации. Есть по обмену и не по обмену, по-разному было. Значит, есть ситуации, когда детей хотели отправить учиться, так сказать, на постоянку за границу, но по тем или иным причинам они возвращались обратно. Видите, трудно все равно говорить, плохое это или хорошее образование, но я вот считаю, почему пытаются туда отправить. Ведь в первую очередь наши родители, так скажем, они направляют куда? Это в основном Англия, это в основном Америка. Ну, такие образовательные, знаменитые это знаменитые такие центры, да, научные, учебные. Значит, это самое дорогое, во-первых, образование у нас в мире, и самое хорошее, конечно. Но в первую очередь это интернаты. Это когда за ребенком следят достаточно высококвалифицированные педагоги круглые сутки. Вот вы сегодня сказали, что там и экскурсии, и там, ну не знаю, театры, там что-то еще, там, да, там много-много-много всего. Нет, вот мой ребенок, когда получал классическое образование, которое сейчас все-таки ближе к западному, да, к ненашинскому образованию, я могу сказать, что дети были заняты полный день. Вот это вот по секундам. И самое главное, что количество учителей, классных дам, женщин, которые следили за их поведением, которые накрывали на стол, было чуть-чуть меньше, чем количество детей в классе. То есть, понимаете, вот если спать, то спать. Ну, вот. Как правило, там за тьютором закрепляется 5, 7, 8 детей в старших классах, в младших побольше немножко. То есть, в принципе, вот это вот самостоятельность детей, но, с другой стороны, некая опека такая невидимая особенно, но она есть. И, соответственно, дети целые сутки фактически они там воспитываются, развиваются под присмотром, да. И находятся под присмотром. Это очень немаловажно для некоторых детей, потому что в России у нас, что мы можем представить? Это у нас Нахимовское, Суворовское училище. Ну, давайте так, вот мы на этом остановимся, нам показывают, что нам пора на небольшой перерыв. Ну, в общем-то, первое, да, зачем, что мы уяснили? Посылают за тем, чтобы ребенка дисциплинировать. Собственно говоря, не за знаниями, а за дисциплиной, но это не все. Мы просто ставим запятую, сейчас идем на перерыв, вернемся и продолжим. Продолжаем. Да, ну что ж, мы продолжаем. 708-502 наш телефон. Если у вас есть интересно им поговорить, высказать мнение, пожалуйста, 708-502. Да, если есть свой опыт или опыт ваших детей, обучения за рубежом. Да. Владимир Сметанин, Елена Овчинникова, наши гости студии, Михаил Исупов, директор Кировского физико-математического филиала, депутат Гордумы, и Николай Кощеев, президент Кировского отделения Российской секции Международной полицейской ассоциации. Еще раз здравствуйте, наши гости. Михаил Васильевич, я прошу нас давайте этот вопрос «зачем?», то есть в общих чертах, да, вот рассуждение мы оставим немножко на потом, потому что Николай Витальевич не располагает временем, мне хочется его дотерзать. В хорошем смысле у нас осталось 10 минут. И поэтому вопрос. Николай Витальевич, а ваш сын учился за границей. Скажите, пожалуйста, мнение отца. Почему? Зачем? Что дало? Хорошо это или плохо? Вот ваша оценка. Наверное, немножко историю сначала все-таки. Вообще, почему, зачем? То есть он родился? Нет. Или уже все, школьные годы чудесные уже, быстрее? Сын начал обучение в нашем университете педагогическом, тогда еще на факультете иностранных языков. На ИЯЗе учился? Да. Немецкое направление. И после того, как 2 года он проучился, уже более-менее стал говорить по-немецки, стал цитировать там в подлиннике некоторых авторов, которых сами немцы не читали. Одну минуточку, Николай Витальевич. Посчитали. Николай Витальевич, секундочку. А вы немецких авторов... знаете? Нет. У меня совершенно другой уровень подготовки. Сравнивать нельзя. Сравнивать нельзя. Так, Николай Ильич, извините, пожалуйста, нам показывают, есть звонок на наш вопрос. Телефонов. Да. Есть слушатели у нас на линии. Алло, здравствуйте. Алло, здравствуйте.
Алло. Алло. Да-да-да, как вас зовут, скажите? Добрый день. Добрый. Как вас зовут? Меня зовут Сергей. Сергей, у нас слушаем очень мало вас. времени, если можно, пооперативней. Про оперативный, хорошо. Михаилу Васильевичу доброе утро. У меня дочь учится у него в классе. А у меня предложение для детей, которые учатся за границей, чиновников. Да. Предлагайтесь. Для них нужно вести распределение. По окончании приезжают к нам в Вятскую глубинку и работают 3 года, как обычно. Нет, спасибо, хорошо, это интересное предложение, и я думаю, что многим оно пришло в голову, только многие как бы, опять же, понимают, что для этого придется Конституцию Российской Федерации куда-то подправлять под Вятскую глубинку. Спасибо за мнение. Спасибо, Итак, Сергей, Николай Витальевич, все-таки, значит, 2 года ваш сын проучился, языком владеет и... Я спросил у своих знакомых, у своих друзей полицейских вообще, что такое обучение за рубежом, реально ли это для российского гражданина. Они сказали, да, почему нет, нужно приехать сдать экзамен, тестирование, готов ли он там проходить обучение, прежде всего по языку. И сын поехал, сдал успешный экзамен, его приняли на, как, можно сказать, по-нашему, бесплатное обучение. То есть я вообще, конечно, очень горжусь тем, что я денег за его обучение не платил. То есть вопрос вот был в начале нашей передачи по Сталин, там направляют, там платят деньги. Нет, я за него вообще не платил за обучение. Те 500, по-моему, или чуть побольше евро, которые в семестр должен он был платить за учебники, за квартиру, которую он сам нашел, сам снимал, там где-то евро 200, по-моему, с чем-то ему повезло, он зарабатывал сам, работая сначала мыл посуду, потом официантов и так далее, потом на стройке. А когда уровень языковой уже позволял, его, это, конечно, помогли ребята, друзья, взяли переводчиком в полицию. Николай Витальевич, я вам доверяю, я понимаю, что совершенно вам совершенно ни к чему обманывать и так далее, но я представляю, сидит полковник Кощеев, у него потрясающая парадная форма. Сидит полковник Кощеев и грустно рассказывает, мой сын работает мойщиком посуды в Германии. А почему нет? Нет, Лена, я это не скрывал никогда. Я считаю, что это правильно, потому что он зарабатывал себе на обучение, себе зарабатывал первые деньги. Это все правильно. Нет, все дело в том, что я абсолютно точно так. Вот мне нисколько не было. Мне нисколько, да. Он зарабатывал деньги сам на свое обучение, значит, может, там 50-70 евро, когда удавалось ему передать там раз в квартал, это как бы тоже, я считаю, то есть 50 до сотни евро все-таки удавалось сынку подбросить. Неважно, чем занимается мужчина, главное, чтобы он был зарабатывал. мужчиной. Но когда он стал работать в полиции, вот я думаю, наконец-то сбудется вот моя мечта. То есть то, что изначально было когда-то в мозгу, вот было бы здорово где-то бы служить в том, типа в Интерполе или там где-то в другой стране, но не получилось это у меня в жизни. И думаю, вот теперь я реализую это через сына. Его же взяли в полицию переводчиком, и ему было предложено там работать. Погоди, и потом я узнаю... на слове, а Интерпол? Нет, это интересно всегда для любого. Это интересно. Это хотелось бы, да, потенциально. И уже близится к завершению, там он получал степень магистров. Я жду, как там сейчас, какая информация. Где-то через месяц я сообщение от ребят из Германии. Слушай, говорит, как диплом-то вообще вот тут у него готов ему передать-то? Он же уехал. Я говорю, куда уехал? Все, ты не в курсе разве? Он уже работает в Москве. Он ехал обратно в Россию. То есть он не стал работать в полиции. Все. То есть вот то, что было подспудно, из-за чего я и хотел, чтобы он там поучился, может быть, вдруг получится реализовать через сына то, что не получилось самого, где-то работать в правоохранительных органах другой страны, вот сейчас я в Германии, где мне довелось повезло учиться. Не повезло, Учился, он уехал в Россию обратно. Да, на что он сказал, я же был из России направлен, я должен знания свои здесь, в России, применять, мне там и так, там мне тоже это сказали. Все, сейчас дети есть очень странные такие, знаете, по нашим советским понятиям. Раньше казалось, знаете, за границей все предел мечтаний. А сейчас, вот я знаю, общалась с детьми дипломатов, они получили образование медицинское за границей, да, они сказали, нет, мы россияне, мы должны, они приезжали в Россию, они на Вятку приезжали, то есть это у меня вызвало удивление. Похвально, конечно, да. Давайте мы попробуем. Вот примерно так, Лена, я не поддерживаю, конечно, это, но так честно скажу, потому что не этого хотелось, но это вот так, как есть. То есть диплом ему выслали по почте, и он сейчас успешно трудится в городе Москве. Все, такая ситуация. Давайте сейчас, спасибо, Николай Витальевич, мы сейчас попробуем перейти, вы знаете, вообще, то есть вот в реальность сегодняшнего дня у нас на связи... 10 августа на календаре, да? Да-да-да. Хочется знать о том... 3 недели! О готовности школ к новому учебному году, да. Отвечать на наш вопрос сейчас будет Альбина Покручина, замглавы администрации города Кирова, на вопросы по поводу готовности школ к новому учебному году. Здравствуйте. Альбина Александровна, здравствуйте. Здравствуйте. Мы рады вас слышать, и у меня к вам
у меня к вам вопрос, вернее, у нас к вам вопрос. Скажите, пожалуйста, вот насколько школы готовы к приему детей? У нас просто сегодня такой экскурс, да? Чем хороши наши школы и чем... Ну, пока так идет. Не хороши школы за границей. Чем хороши наши школы? Чем предметно? Как готовы сегодня кировские школы? Вообще замечательные, потому что они постоянно и учителя совершенствуют свои знания, и не говоря уже о том, что они дают сегодня детям. Поэтому у нас замечательные школы. А мы готовимся к школьному году, к новому учебному году. В общем-то, если так вот честно сказать, практически в течение всего года. И выполняем работы, которые можно выполнять без там как-то вот, чтобы не влияло на учебный процесс. Вот это мы все делаем. Ну и, конечно, основные работы вот уже такого серьезного характера мы выполняем в летнее время, когда уже дети ушли на летние каникулы, когда закончились дневные лагеря. Вот этот период мы используем уже, чтобы дети снова вошли 1 сентября в подготовленную школу. Оцените, пожалуйста. Оцените, да, то есть такие цифры. Вот, на сегодняшний день у нас, в общем-то, где-то 80% школ уже сданы надзорным инстанциям, подписанные в полной готовности. Значит, у нас сегодня не сданы школы там, где идет плановый капитальный ремонт переоборудования пищеблоков. Ну, наверное, это всем известно, что в нашем городе уделяется очень огромное большое внимание качественному питанию школьников. И поэтому мы сегодня переходим на приготовление по новым технологиям. И на сегодняшний день у нас 9 школ. Это как раз те школы, которые готовятся уже тоже свои пищеблоки открыть, значит, вот совершенно в новом виде. 1 сентября успеют они? Да, мы к этому стремимся. У нас срок поставлен до 25 августа, там закончим. И еще у нас к вам вопрос. Скажите, пожалуйста, введение электронных учебников. Буквально несколько секунд. Какие школы с электронными учебниками начинают работать? Потому что я была, наверное, года 2-1.5 назад. Вот электронные учебники были введены во всех практически пермских школах. Вот у нас это появилось. Ну, дети оценивают это очень высоко, и учителя оценивают. Вот с электронными учебниками у вас есть информация? Муниципальные школы в этом году не будут работать с электронными учебниками. Сейчас у нас в этом направлении, значит, идет проектный пилот среди государственных наших школ. Значит, я знаю, что вот одна гимназия это в Чепецке будет использовать, и одна школа из государственных в нашем городе. Альвина Александровна, да. Спасибо вам за информацию. Вот, знаете, мне когда обсуждали вопросы, которые мы хотели вам задать, вот прозвучало государственное, негосударственное. Вы знаете, мы решили, что это вообще тема достойна отдельного обсуждения, потому что не очень понятно со статусностью школ. Поэтому, вот те вопросы, которые у нас к вам были, спасибо, вы нас просветили. Ну что ж, мы желаем вам, во-первых, к 25 числу сдаться, как, собственно, была поставлена задача. Да, спасибо. Вот, да, и с электронными учебниками. Вот я просто своими глазами видела учителей, разговаривала. Высоко очень ценится, и детям очень забавно работать именно я думаю, с таким. что в следующем году мы тоже будем в муниципальных учреждениях, наших школьных, заниматься по электронным учебникам. Может быть, не во всех школах, но будем. Ну что ж, спасибо вам большое, да, и мы напоминаем, Альбина Покручина, замглавы администрации Кирова, у нас была на связи. Совсем немножко времени у нас остается до перерыва. Кстати, электронные учебники, Михаил Васильевич, у вас нет, не используется? В широком, так сказать, применении пока нет. Используется, так скажем, ситуативно. В библиотеке или, так скажем так, нашей медиатеке в школе есть учебники электронные, но для того, чтобы их реально вводить, необходимо, чтобы каждый ученик был обеспечен компьютером, в идеале, например, айпадом. То есть планшетник, потому что использовать на компьютере это не очень удобно, не очень эффективно. Вот когда у каждого ученика будут планшетники, тогда это будет очень удобно, потому что приходит ученик, достает планшетник, открывает нужный учебник. Сейчас это есть, но пока это очень, так сказать, стихийно и разово. Спасибо, мы уходим на перерыв, но не прощаемся пока.
Добрый день, в Кирове без 15:12. В эфире новости, у микрофона Ольга Болезина. Владельцам киосков предложили спальные районы. Накануне на рабочей встрече губернатора по вопросу сноса нестационарных объектов городские власти предложили предпринимателям вместо ларьков занять пустующие муниципальные площади, в том числе в спальных районах, где не хватает торговых точек. Помещения будут предлагаться на льготных условиях, без конкурса и с 50% компенсацией затрат на ремонт, сообщает пресс-служба Общественной палаты. Предприниматели обещали обдумать предложение. В течение 2 недель Никита Белых, в свою очередь, обратился к городским властям с просьбой не выносить предписания и не отправлять уведомлений для сноса киосков в течение этого срока. Несколько десятков человек оштрафованы за время проведения акции «Газон под колесами». Она началась 20 июля, и за 3 недели от горожан поступило 150 обращений. Большая часть из них, 71, зафиксирована в Нововятском районе, меньше всего 4 в Первомайском. Около 20% обращений были отклонены из-за нечитаемости номеров и ряда других причин, сообщает пресс-служба администрации города. В работе находятся 115 заявлений, вынесено 41 постановление о привлечении к административной ответственности. Сумма штрафа по каждому 1000 рублей. Самое нелепое преступление в истории региона раскрыла кировская полиция. Кража головы саблезубой белки была совершена 4 августа у кинотеатра «Смена». Около полудня злоумышленник подбежал к аниматору в костюме одного из героев мультфильма «Ледниковый период», сорвал голову и скрылся. Стоимость главной детали костюма ростовой куклы составляет 30 тысяч рублей. По факту грабежа было возбуждено уголовное дело. Первоначальные разыскные мероприятия результатов не дали, однако 7 августа наряд патрульно-постовой службы в 2 часа ночи на территории Кирово-Чепецка обнаружил человека, разгуливающего по городу в голове белки. 22-летний выпускник спортивного факультета не смог объяснить полицейским, зачем похитил часть костюма, и он был уверен, что полицейские его не найдут, поскольку он увез голову из Кирова в Кирово-Чепецк. В отношении молодого человека возбуждено уголовное дело по статье «Грабеж». Максимальное наказание 4 года лишения свободы. Как сообщает пресс-служба управления МВД области, полиция отрабатывает все сообщения граждан о противоправных деяниях, но такого преступления им раскрывать еще не приходилось. К этому часу все. В студии работала Ольга Болезина. Ну, во-первых, знаете, меня потрясли первые и последние сообщения. Первое, вот смотрите, предлагают ларечникам переехать, да? Вы знаете, вот если бы я была владельцем этого бизнеса, я бы подумала, ребят, это новая аренда, это новые документы, это новые киоски, это по новой, это все начинает работать. Это бизнес, начинаешь ты стартовать с нуля. И сколько мне дадут? Год, 2, 3, прежде чем, извините, меня выпнут под известное всем место. Я бы не поверила, то есть, да, как обычно, то есть на одни и те же грабли 15-й раз, спасибо, не хочу, да? Нет, ребята, идите, занимайте. Ну и, конечно, с саблезубой белкой, здесь бы я сделала, саблезубая белка, это, знаете, это дивное вот это существо, которое все время, вот, там желудь или орех, я никак не могу понять, да, хотя все мультики. Желудь, по-моему, да, потрясающее совершенно животное, оно, с одной стороны, безобразное, но с другой стороны, да, совершенно оно столько радости подарило зрителям мультфильма, а теперь еще и жителям и теперь его еще год, да, это радостное существо, у него оторвали голову, украли, а потом, значит, человек в этой голове гуляет по Кирово-Чепецку. Но здесь я бы... Ночью. И теперь бы... Но я сделала акцент, я сделала... Это выпускник какого-то спортфака. Он, это видимо... Не какого-то, спортфак у нас один в городе, насколько я понимаю. Это выпускник спортфака. И я так понимаю, что это сложные виды спорта, которые позволяют стукаться всеми местами и часто головой. Ну, увы, наверное, на спортфаке со статьями Уголовного кодекса не знакомятся. Зачем? Надел белку и гуляй себе. Поздравляем с раскрытием уголовного дела. Спасибо. Ну, наверное, и теперь все. Мы уходим на перерыв.